Привет, ребята! И со опять Паша. Сьогодні мы будем грати не в блоксфрукт, а в такий режим, там где треба е, вибивати аури з шансом. Ну, Паша вам передає, буду рад с вами познакомиться, ставьте лайк. Е, ну, тут мы будем крутить аури вот так вот. И давайте розкажу о джекбут. Ну, больше тысячи, это просто затемнение. Более десяти тысяч, это затемнение зирочкой. Более ста тысяч, это уже затемнение зирочкой и белым экраном в конце. А больше миллиона, это как сказать, ну звёздочка с дополнительными палочками. Ну и в конце экран белый. Думаю, сейчас крутые тауры. Сейчас скажу, Паше, что начинаем. Начинаем. Все, давай. Давайте. Авторал. То есть крутение. Я пока что использую. А у меня нету э, удачи. Так. Е, моя удача це 2.55. Конечно, не дуже багато. О, монетка. Ну, давайте розкажу, як тут взагалі щось робити. Тут є хранильщики тут Аури самі. У мене тут багато чого крутого. коллекция. Достижение. Ну да, только цени монетки, согласен. Ну вот тут квесты. Я рассказываю про зелье. Ну, обычное зелье удачи. Сейчас попробую его найти. сможем. дверь врезался. Да. Ну, Паша прав. Только от него монетки. Давай. Блин. Ну, обычное зелье удачи. Зелье удачи один. Э, зелье удачи просто. Цело надо е... Скики там. 100, 100, Ну, плюс 100% лаки. Удачи. А вот э, зелье удачи первого уровня, он... Э, ну, обычное зелье, самое оригинальное, ну, самое низкого уровня, оно противое 1 минуту. А вот зелье, ну да, согласен наверное, с пашей. А вот. Ну, зелі удачі першого уровня, воно теж сто процентов. Е. Ну. Перше, euh, першого уровня удача вона теж сто Это не правда. Язык надо поменять. Ну, ну вы поняли. Э, удача первого уровня, это, она протяет уже 5 минут. Ликает он тут. Дели э, удача второго уровня, она уже протяет. Не, там уже лаки. Повышается 200%. То есть удачи. А вот третьего уровня повышается удача вроде бы не. А вот третьего уровня 10 минут працюет. Ну да, ничего не падает. Ну, скорость просто там меняется це, там. Э, там... Ну как Удачи. Вот. Еле скорость один. Три минуты потеряя. Тридцать процентов. Ну, ну вот, вот. Вообще вообще ничего не падает. Паша, у нас что ли сервер неудачный? Скажи мне, не будь Васочка на нас сервер неудачный, что ли? О, лаки, лаки. Моя удача. Нет. <свы> <свы> Ладно, вот тут вот возьму удачу. Чего? О. Здесь? Я перелетел. И смысл ничего нету? Два. Мне треба хотя бы та удачу показать вам. А у нас гад. Это не мое. Как же ж вам показать? Дома ничего не мое. Давайте я вам скажу название сервера на украинском, чтобы вы могли знайти цей сервер в сервер, Игру в поисках Roblox. Игра называется так Соус Соус. Соус. Соус Эрнеге. Давайте я тут напишу. Вот так вот пишется на украинском. Вот так. А вот так на английском. это? Вот так. Кто да хочет, можешь поиграть. А, блин, упал. происходит. Почему вам вообще ничего не падает нам? что нам за эту игру ничего не выпадет, то следующая серия будет про удачный режим. Всегда. Это ваше. Э... Но если ничего нам не выпадет, то пишите в комменты, что э... нам делать. Дальше играть в этот режим, пока что-то не выпадет. Че Чи... зайти на сервер суперсего удачный, только це фейк буде. Блин, ну шо це ж таке? О, удача на демон. паша на дереве. Паша, слезай. А, ну он... он стоит просто. О, удача, ура! Вот, вот просто без уровня удача, вот, 100% и на одну минуту. Сто процентов лаки дает. Ну не прям 100%, а что там... А ты на миллиард, вы так О, там еще, а ну... Давайте вот так сделаем. Может так что-то выпадет? Нет. Я на это использовал, не... на эту скорость. паше повезло. О, круто пишет. Метка аура. И фух. И и, и фух, чуть не упал. ярость с подхнелом. <laughs> Мы на вот. Ярость разогрета. Точнее, нет. Блин, я думал, что Паша не заметил. А он и заметил. О, наконец-то! Хотя бы драгоценный. Ура! Ура! Давайте-ка уже скоро закинчится, будем заканчивать Вот, вот. Вот, да, она показывается. От. Ничего себе, бесплатно. Чё? Ладно, скорость уже заканчивается. Сейчас на пышу пашу, шеп, наверное, уже прощался. Иди сюда. Ой, я случайно с ошибкой написала. Ну что ну что ж, всем пока. В следующем видео встретимся. Всем пока. Удачи, удачи, удачи. Ой.